Yari talaga si King Kong sa mga bashers, guys. Не ожидал, что произойдет настолько прекрасная работа над ошибками, что эвосы просто перестанут это делать, даже немножечко в некоторых моментах. Уже, по сути, там все слоты есть, можно пробовать. И вот он Grabe, para si Daddy JP pinangsiset yung ulti ni Gatot at tumama kay Super Prince. Gagi, GG, Sunib. падает потенциал коллектива Оник. GG Onic. В ответ также неплохо. Di kinaya. Пару персонажей, есть прокасты от Кинг-Конга. Uy, wait lang. May gumagawa pa si King Kong ng ano. Gagi, King Kong! King Kong! Ay! Erlan, nilalak tower, guys! Gago! Nilalak tower ng tank! Забирает первую карту Gagi. для себя в противостоянии Best of 5. Parang pag na-dep yun, GG na, guys. Hula ko lang. Kung na-dep nila yun, Есть прокасты от Кинг-Конга. Почти забирает цель. sumasakit na si Kelra eh. Твое убийство совершается. Трон начинает сыпаться. Но не держатся, не пытаются. 2 на 2. Ay, yung minion, no. Minion lang. Sayang. Не пытаются. 2 на 2. Как же мало пристало здорово. Но не действует. Начинает дамажить твое убийство. Namatay din kasi si King Kong. Interrupt to choose your asset. Sayang, di nakabayan send si King Kong, guys. Трон начинает сыпаться. According to the guide Oracle. Не пытаются. 2 на 2. Как же мало пристало здоровья. Дика. И коллектив Эвос. First side ascendance. Nice try, nice try. нашим комментариям.